Друзья, добро пожаловать во Франкфурт на Майне. В этом выпуске мы посетим экономическую столицу Европейского Союза, прогуляемся по немецкому Манхэттену и историческому центру города, вдохновимся местными гребцами и юными экстремалами, насладимся благоустроенными спальными районами и ночной движухой в центре города. Так, рад снова всех приветствовать на моем YouTube-канале. Сегодня мы во Франкфурте на Майне. Проведем эти выходные очень здорово, очень весело. Съездим на концерт Скриптонита в Оффенбах. Это здесь недалеко, пригород Франкфурта. И погуляем, собственно, по всему Франкфурту. По-старому, по-новому поднимемся на обзорную площадку. В общем, проведем эти выходные здорово. Франкфурт топ. Врываемся в этот город. Всем приятного просмотра. Погнали! Конечно, я снимаю. Первое, что бросается в глаза во Франкфурте, это, конечно же, небоскребы, нетипичные для Германии и в целом для Европы. Но мы начали с чуть более отдаленных мест города, которые заслуживают не меньшего внимания. Блин, какая локация охеренная. Тут просто скейт-парк, весь в граффити, чисто гетто. Они же совсем маленькие, им лет 6, наверное. Оп, шлепает нормально. Вот это четко. По кайфу. Люди гимнастикой занимаются, к ним клоуны докопались. Там вот на байдарке гребут по Майну. Это топ. Нет, ну парк классный. Тут порт какой-то. Контейнеры нас пугают. Вон немецкий Манхэттен. Можно бегом забежать. Тут шипы специально поставили, чтобы никто не хотел это сделать. Я думаю, их перепрыгнуть спокойно можно. Мне Марина не разрешает. Вау! Вот он. Сити. Блин, чуваки кайфуют по жесткой. Там она вообще в шортах. Вот это прикол. Короче, что могу сказать просто про город? Не конкретно, может быть, про Франкфурт, а вот мы сейчас в деревне живем. Ну, я уже больше года живу в деревне. Марина уже... Полгода. Да, больше полугода уже. Короче, отличие города от деревни, что здесь какой-то движ постоянно происходит. Вот мы сейчас по набережной идем. Здесь вон кто-то на байдарке гребет. Кто-то бегом бегут. На велике. Бегом бегут, на велике едут. Все как-то заряжены на спорт. То есть людей намного больше. И в конкретных группах как бы людей больше. То есть в спорте больше людей, еще где-то. В кафешках. В кафешках там, ну, это не важно где. Вы, то есть, везде найдете, то есть, какое-то свое окружение. Здесь гораздо легче его найти. Это, ну, я имею в виду вообще про любой город. Ну, конкретно здесь вот во Франкфурте, как я вот с первого взгляда вижу, это, естественно, здесь присутствует, здесь вот ну, в таком спортивном достаточно месте, я так понимаю, ну, набережная, где, в принципе, располагает к тому, чтобы бежать куда-то или вон на байдарке грести. Короче, это прям кайф. В этом вот деревня, она в целом мне больше, ну, привлекательна, как-то более умиротворенная такое. Более все ухоженное, что ли, более, ну, не знаю, в деревне очень много плюсов, но именно этот вот, я сейчас первый раз, вот мы вчера в Оффенбахе были, это пригород, то есть там хуже, чем в деревне, и движухи как будто нету, а здесь именно большой город, то есть здесь уже и движуха есть, и, ну, то есть совсем как бы вот этого деревенского нету, короче, кайф. У нас в деревне, конечно, это тоже все есть. И бегают все, и с собачками гуляют, и кто что хочет делает, но такой массовости нету. А здесь это как-то более движуха такая чувствуется, более мотивированные, что ли, все. Не знаю, как объяснить, но вот такой прикол я ощущаю, когда вижу вот эти высотки, этот парк и бегущих людей или гребущих на байдарке. В общем, такие мысли.
Блин, по кайфу спуск такой. Поплавать можно. Ну или до байдарки. Вообще топ. Город, доставка продуктов. Так, дождик переждали. На трамвае прокатились. Мы где-то в центре. Причем в стареньком, да. центре. Название Франкфурт впервые упоминается в 794 году и в переводе означает «брод франков». Большинство исторических зданий были разрушены и были восстановлены уже после Второй мировой войны. Такие вот улочки интересные, красивые. Франкфуртский готический собор. Топ. Наружу. Прикольно. Чисто дворик такой франкфуртский. Честно, пока Франкфурт не подтверждает стереотип о том, что в немецких городах как-то грязно. Да, вообще классно. Ну, мы по центру ходим, конечно. Но здесь нереально чисто. Ну да, здесь прям кайфово. Вот такие виды у кого-то из двора. В ту сторону было на небоскребы. Тут на готический собор. Птички щебечут. Такой. А это просто такие базовые дома немецкие. Базовая дверь в подъезд. Прикольно. Ну и деревья. Кайфовый дворик такой в центре Франкфурта. И выход вот так у людей на напку. Пароходики стоят. Ну каков Франкфурт, скажи же. Двухэтажные бусы лондонские. Велодорожка везде, тротуар, пешеходная зона. Чуваки вон бегут. Набережная во Франкфурте, конечно, супер классно. Очень комфортная инфраструктура с обоих сторон реки. Да. По кайфу. Такой вот автобус. Наклеечки прикольные с видом. Вот кораблик, если что, 14,50 стоит на 50 минут. Или вон 18 на 100 минут. Можно прокатиться. Обзорка, наверное, прикольно. Но мы больше по городу хотим погулять. Что-то неохота сейчас по воде ездить. Но в целом вот такая даже возможность есть. Может, как-нибудь в другой раз проедемся тоже на корабле. А Сейчас много раз мы еще приедем, это 100%. Так, ну типичный мост нашли с замочками. Очень красиво. Блин, красиво, что в одну сторону, что в другую. Куда ни посмотришь, прям красиво. Впечатление от города, конечно, очень классное. Кайф. Так, сейчас дойдем еще до одного туристического места. Германия без строительных заграждений, это, конечно, не Германия. Так, ну вот, дошли наконец-то до главной площади во Франкфурте. Ну, такой именно исторической, старой. Вот эти, по-моему, дома на магнитиках и на фотографиях. Именно вот эти дома рисуют. Либо вот эти вот. Классно. Очень антуражно, красиво. Церковь. Так, сувенирчик приобрести надо. Вот такой. И вот такой. Так, из самых красивых мест всегда надо приобрести по кепке. У меня есть из Куршавеля с ушами. Теперь будет дойчерская, Франкфурт. Сегодня ветерок немножко дует. Марина говорит, голова замерзла. Теперь Франкфурт. ЗАГС здесь находится. Красиво. Так, продвигаемся дальше. Все ближе и ближе к деловому центру. Сегодня дойдем, обещаю. Так, выходим из центра. Попадаем в мегаполис. Там вон виднеется, кстати, башня Deutsche Bahn. Знаменитого. Если в следующий раз опоздает у вас поезд, вы знаете, какое здание нужно сжигать. 911. 4 девяточки. Вот он, Deutsche Bank. Вот такой Нью-Йорк. Маленький. Мерседес. И банки, банки, банки. Стройка. Вот оно. Но новое ничем не хуже старого.
а может где-то и лучше. Кайфово. Блин, цветы везде высажены. Это аллея. Погуляем. Классно. Вот туда вроде как еще можно подняться. Наверное, заедем, если получится. Такой мини-централ парк здесь. Гетто. Граффити. Так, сел в Централ парке, можно сказать, французском. И пивасика шлепнул. По кайфу. Вот это Германия. На основную смотровую площадку, чтобы попасть. Очередь надо отстоять сначала. Посмотрим сейчас, сколько будет это длиться. Так, мы прорвались к лифту. Тоже успех. Все, пойдет? Офигенно. Очень интересная обзорка на самом деле. Девочки. Из-за того, что вокруг малоэтажная застройка, очень интересный вид, конечно, получается. Офигенно. Блин, шпаркасса, вот смотри, какая она огромная. Поднялись на сколько стоит? Да-да. 191, там написано плюс 5 еще. Обалденно. Выше самых высоких. Нет, вот та самая высокая. Тут вот подзакрыто. Телебашня и поле. Да. Не, вообще классно, конечно. Супер виды. Просто супер виды. Вот он тоже один из самых известных видов Франкфурта с евриком. Здесь находится банк Евросоюза. Транспорт вообще комфортный. На трамвайчике везде двигаемся. Без пробок, без нифига. Едет достаточно быстро. Вообще классно. Еще и по центру так кайфово. Можно даже просто с трамвая город немножко посмотреть. И причем здесь Вообще есть кайфово. посмотреть. Да. Едешь по старой части. Классно. Так, мы даже парковку нашли в центре халявную. Здесь район такой кайфовый. Мы немножко далеко, конечно, запарковались, но мы так и хотели еще погулять немножко. И у нас, если что, на трамвай оплачен тикет на день. Так что гуляем по району. Так, где-то здесь у нас находится наша гостиница. Переезжаем. Вот там вот мы гуляли сегодня. Поднимались на башню, вы видели. Здесь вот бросили за мостом машину. Там район такой тихий, спальный. Мы там гуляли просто еще тоже немножко. Сейчас перейдем. Ну и мы на трамвайчике катаемся. Город вообще классный, суперский. Полдня вот гуляем, пока просто восторг. Офигенно. Блин, травка, вот это так выглядит классно, конечно. Еще интересненькое здание тут какое-то виднеется. А вот и наш отель. Тойока какой-то Inn. Селимся. Ну кайф. Мы приятно удивлены. Но отель, короче, в натуре какой-то японский, как и название. Тут все миниатюрное максимально. Туалет очень низкий. С этими приколами тут. Какими-то подмывами, со всякой хренью. С иероглифами. С японскими. Все, короче, в азиатском стиле. Кровать тоже. Ну это, кстати, такая king вот. size, но это обычная кровать. Да, вообще, king size это только для японцев она. Ну и такой вот видок пойдет. Там в другую сторону, кстати, мне кажется, поприкольнее на высотке. Да, но мне нравится, что у нас хотя бы 7-й этаж. Если бы мы жили внизу, было бы не так классно. Mitsubishi. Так, мы на вокзале, вечер. Воняет саниной, как и на любом вокзале. Здесь Тут, уже не тут без отличий. Так, со. Туражик такой. Так, тут на улице мочой воняет прям конкретно.
И какие-то бичи спят. Это жестко. Жестко. Мы реально как будто это в Нью-Йорк попали. Оп. Тут по жесткой бичуют, короче, все. Да, да, да. Не, это жестко. Тут прям такие раскимаренные ребятки есть. Блин, как город поменялся с заходом солнца. Но оно еще даже не зашло. Ну и мы в район в такой пришли, естественно. Короче, это прикол. Мы как будто реально вот мы сейчас днем отдохнули и вечером вышли еще, ну как бы уже к вечеру близится суббота. И плюс улицу такую правильную выбрали. Улицу такую правильную выбрали, на которой всякий движ такой происходит вечерний. И прям город преобразился из Германии как будто в Америку такую. Ну, конечно, это на минималочках, но все равно такой вайб чувствуется. Жесткий бичок. Марина такой вообще не вывозит. Наступила на человека, как он такой. Он лежал под одеялком, и я такая случайно так чуть не наступила. И потом там открывается какое-то казино с красным светом, и мужик просто вот так делает. Я смотрю. Ну кайф, короче, атмосфера. Марина просто очкует. Чувства безопасности нету. Ну хотя на самом деле здесь, мне кажется, такое. Здесь уже все закончилось. То есть это Ну мы да. просто свернули с центральной улицы, и там начались какие-то... Ну да, да. Короче, движение большого города. Прикол. Ну, тут уже кайфово. 2 улицы назад было все плохо. А здесь снова все в порядке. Бичей не наблюдаем. Это прикол, конечно, жесткий. В этот раз очередь на смотровую все так же стоит. Даже больше. Даже больше, да. Но мы пойдем в бар в этот раз. Окна грязные. Мы, короче, не пошли там вообще в другую сторону, вид. И зал полный. Короче, прикола нет. На лифте зато прокатились. Кайф. Люди покупают китайские автомобили в Германии. Мне этого не понять. Извините. Блин, как будто большой театр. Это, короче, старая опера называется. Здание. Вай, что это? Первый раз в своей жизни вижу этот магазин. Ё-моё, опять он закрыт. Блин, как так? Он не работает, представляете? Тупо воскресенье в 6 закрывается. Обалдеть. В субботу. В субботу, извиняюсь. А воскресенье не работает вообще. То есть я не попаду. Ё-моё. Придется еще раз приезжать. Марина тоже магазинчик присмотрела. Тут какие-то съемки происходят. Интересные. И все Не, ну стоят и это просто чисто- смотрят. Это чисто Германия. Здесь ходит народ и смотрит просто через витрину, потому что все закрыто. Вот один какой-то магаз. Я даже его название не знаю. Что это? Не знаю, короче, что за магазин. Вот Dior, Miu Miu, Да, ну, Stone Island. мировые бренды, короче, все закрыты. И Сейчас все суббота смотрят вечер на витринах. и воскресенье. В воскресенье оно будет тоже закрыто. И это жестко, потому что ну, люди на субботу-воскресенье, вот как мы приехали, и не можем зайти в магазин и затариться. Ну, то есть бизнес страдает по жестко, мне кажется. Я не понимаю, почему так. Все закрыто. Rolex. Все закрыто. Движуха вечерняя. Растения. Очень Блин, такое добавляет атмосферу. Там кто-то еще играет на скрипочке. Короче, город. Бай. Город горит красиво. Вот здесь, кстати, улица такая, бренды попроще, они все открыты. А топовые все закрыты. Видимо, все-таки они что-то знают, что ну, ничего у них не купят особо. И, видимо, из-за этого закрылись. Тут вот такие ребята сидят, попрошайничают.
Бугатти собрали. Надо в Дубай ехать смотреть на настоящее. Не то место, где можно снимать, но никого нет. Туалет. И тут слитки золота, сука. Это прикол. Первый раз в магазине The North Face. Постоянно либо где-то этот бренд встречается, либо заказываем. А здесь прям отдельно магаз. Первый раз я. Кайф. Короче, день кепок сегодня. Новая немецкая форма красивая такая. Так, есть метро. Пойдем погуляем, посмотрим, как это выглядит. Турникетов здесь вроде нет. Ну, у нас билет куплен. Просто интересная система. Так, движуха. Здесь опять воняет. Пойдем. Ну, метро как метро, чуть старое, чуть вонючее. А вон проверяльщики. Без билетов не ездите. Да, давно я по ночному городу не гулял. Прям кайф получаем. Это вообще иногда стоит из деревни вырываться, конечно. Прикольно. Вот они. Такие тут комнатки красные. Интересная улица. Шишей пахнет. Кайф. А с 1 апреля в Германии еще и легально будет эти все запахи. Тут вообще, наверное, жопа начнется поначалу. Но это, наверное, только поначалу. Хотя, может, и нет. Скоро здесь будет это Амстердам на этой улице. Казино. Оп. Что-то происходит везде. Но отельчик топовый забронили. Даже на гитаре и рубают. Кофеек. Шведский стол, завтрак небольшой. В общем, кайф. Это, конечно, кайф. Просто Боб Марли играет. Так, воскресенье. Германия вымирает. В натуре людей в воскресенье прям гораздо меньше. Даже в городе. Это прикол. Германия вымирает всегда. Мне очень нравится. В воскресенье люди гребут на лодке. Чувачок, он куда-то бежит. Вон еще гребут. Здесь прям город гребцов, я могу сказать. Это кайф. Такая башня. Город вымер немножко, на самом деле, в воскресенье. Франкфурт. Мы уезжаем. Немножко за рекой, недалеко от жилого бизнес-центра, такие домики, уже малоэтажная застройка, классно. Парковка только какая-то странная, но она есть. Блин, ну и весна, конечно, цветет и пахнет. Много таких деревьев, кстати. Обалденный райончик. Вот этот район лучший пока что, который я видел. Немного видел, конечно, в Франкфурте. Но вон как бы деловой центр уже. За Майном здесь вот набережная. А здесь вот такая тишина, птички поют. Деревья красивые растут. Кайф. Ну, набережная, конечно, вообще восторг. Зайдем в скверик культуры римский.
здесь на смотровой площадке были. Рекомендую на самом деле. Смотровая сделана прикольно. Красиво оттуда вид открывается. Мостов, кстати, на самом деле прям много. И не только для машин, пешеходных. Много достаточно перейти, где можно полюбоваться красотой. С мостов вообще хорошо. Вид открывается на город. Набережные такие с обоих сторон открытые, просторные. Люди бегут, едут. Класс. Майн топ. Тут еще застройка такая малоэтажная и высокие здания. Они как-то, не знаю, вот у меня лично не вызывают какого-то дисбаланса или дисгармонии. То есть все так вписано, в принципе, неплохо. И они районы как будто все равно отдельно друг от друга. Высоких зданий и маленьких. Знаете, Нет, прям что такого. мне кажется? То, что они очень прикольно вставляют растительность. То есть нет такого, что ты... Да, город на самом деле очень зеленый. Да. И это классно. И здесь нет такого ощущения, что ты прям в каком-то большом городе находишься. Да. То есть оно есть, и в то же время вот этот минус, то, что он сильно густо заселенный или все слишком плотно, такого нету. Но особенно это сейчас в воскресенье ощущается, когда народу как бы маловато. Супер. В общем, Франкфурт нас составил только положительные впечатления. Обязательно вернемся еще. И вам желаю побывать здесь. А это мы перед Франкфуртом были в Оффенбахе. Это пригород. Там проходил концерт Скриптонита. Вот это наш отель, походу. Весна. Везде деревья красивые, кайф. Так, пятница без пива в Германии — это не пятница. Запомните, товарищи. Идем. Мы и не немцы, правильно? Мы один раз взяли. Нам, 40 минут идти до этого. Мы решили прогуляться до концертного зала. Так что идем. Заодно посмотрим на городок, на пригород Франкфурта. Пока все нравится. В деревне, конечно, гораздо лучше, но для города неплохо. Футбольное поле в деревне у нас круче. Это тоже для нас уже слишком высокое здание. Антуражик, Зато парк. Птички щебечут. А у нас ДХЛ электрический в деревне. А тут нет. Но тоже девушка. На механочке там переключается. Вот так вот. Немножко за городом. Что? Кто-то там скребется, я не знаю. А там вон тупо советская какая-то застройка, по-моему. Да я вообще не в Германии. А тут еще дачи. Обалдеть. Немецкие. По кайфу. Чуть по такой дачной зоне, идем. Не знаю, как это назвать. Дачный массив. Дачный массив, Теплица. Пейзаж. Мы дошли до зала концертного. Тут какой-то квест и огромная Я очередь. так хотела Марина прийти говорит, в 8. зачем, говорит, мы так бежали? Все ради папы, других причин нет. Теперь время шуток, что проиграли тихо. Не из-за бедности, а из-за твоей глупости. Я бы обнял тебя, но больше я не жду гостей. Я бы обнять тебе давно, что сорвешь. Я бы обнял тебя, но знаешь, что соврешь.